Можно заваривать всем разів. на восьмой раз чаинки всплывают, чтобы подивитися на того ж лоба. в питере стоял страшный мороз ночью подошел и ездду языком троллейбус Я оказалось в изградской области Мне очень нравится самый короткий анекдот об эстонцах. он звучит примерно так стоит это за люди стоят. Це Приходить українець на єврейське весілля, сів за стіл, випив 100 грамів чарку за здоров'я молодих і так очима по так, столу, що шукаєш, шукаєш, де ж сало. Де ж воно так дивиться? Він так, ні, ну я розумію, що сало то святе, але ну не настільки ж. Євреї в Мінській на виставці купили корову. Привези ее из Минска в Израиль. Корова Маня, рекордистка, дает 80 литров молока, сама все делает, сама бегает по душек, сама сено сгребает. Евреи не нарадуются, решили увеличить поголовье. Выписали быка Рамуайда из Голландии, красавца, с серебряным кольцом в носу. Бык корове так бьет копытом, так. она его не подпускает. День не подпускает, два не подпускает, месяц, год не подпускает. Евреи в шоке. Идут к Ребе, говорит Ребе, вы знаете, у нас такая проблема. Мы купили корову Маня, рекордистка. На выставке купили, дает 80 литров молока. Все сама делает. Год не подпускает пика. Ребе говорит, скажите, пожалуйста, эта корова часом не из Минска? Не треба. Вы правительство, откуда вы узнали, что она из Минска? Откуда я узнал? Моя жена из Минска. Судя, грузина за... Ну, прачный эфирист был. Именно за это его идет суд. Судья обращается к подсудимому и говорит, гражданин Габриэльшвили, сколько вы жили... С вашей последней женой. Э, с моей последней женой. Габриэшвеле. Не с моей, а с моей. А с вашей? Два года. <laughs> <поррект> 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 К приезжают там журналисты. Не скажу, что с телеканала какие-то пишущие журналисты приезжают там, Чабану ну там. О, там, 658 лет. Ну, и спрашивают там, там, батуно там не знаю, Батону Георгий, скажите, пожалуйста, вот какая-нибудь интересная история была у вас когда-нибудь такая история, которая вот такая очень интересная история, которая оставила вот такой положительный момент, положительный момент, есть у вас история? Вот, да, конечно, есть, я помню, вот в 1938 году, это была замечательная история, до сих пор я когда вспоминаю, моя душа радуется, как первый раз, я помню, у меня вот потерялась овца, и мы с моим другом, तो गा तो खदीले पगाराम इसका लिए Потом нашли наконец-то, слава Богу. Так было хорошо, да, замечательно совершенно. Батон то, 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 Георгий, я прошу, ну, какая-нибудь приличная история нам нужна, для то, что это надо вещь понимать, так не опишешь. Хорошо, давайте пойдем в другой стороны А скажите, пожалуйста, какая-нибудь такая нейтральная такая история. Вы можете рассказать, пожалуйста. Это, ну, что наш журнал, то это очень важно. Говорит, то да, конечно, могу вспомнить. Вот я помню очень хорошо, такая нейтральная история. Ничего особенного не осталось, а почему-то ее запомнил. 1948 год. Вот, я помню, у меня щина потерялась в корах, и мы ходили с моим другом, искали ее два дня, ее искали, три дня ее искали. Ну, потом, слава богу, в горах нашли. Т***. Очень такая нейтральная история. Потом да, ну, это какая тоже такая история, немножко не подходит, потому что она все-таки вот как-то, ты знаете, немножко неприличная история. Скажите, хорошо, давайте зайдем с другой стороны. Потом Георгий, скажите, у вас какая-нибудь очень грустная история происходила когда-нибудь? Да, происходила грустная история. Сейчас я как вспоминаю, сердце так сжимается, как будто это вчера произошло. Я говорю, да, конечно. Потом я говорю, что произошло? Говорю, в 1958 году, я помню, я потерялся в горах. Приходит пьяный человек дома, дружина. Ты молока купил? Молока -ку Не пив. Третий час ночи, звонок в дверь, жена вся вот уже там типа со скалкой в руках, а тут сковородка так, чтобы дабл, даб дабл импект такой сделать. Да, там она, она открывает дверь, на, на пороге стоит муж такой, если я пошел другой, рубашка расстел, это тут помада, тут помада, там тут помада, там всюду помада, вот такой вот факел безумный, а, один веселый, замечательный, тут цветок ромашка в ухе торчит, ну короче, красавец, просто красавец. И она такая, и шо? Ты думаешь, я тебя так домой пущу? ты как слышишь? А за гитары? <связь> Разговаривают два парня. Один говорит, вчера познакомился с родителями своей невесты. И говорит, ну и как? Приняли как родного сына. Отец даже ремня надавал. Советское время. Естественно, туристам давали всего 30 долларов, которые они могли истратить за рубежом. И вот у человека была уникальная идея. Просто вот он хотел посетить казино. И вот он решил, думает, ладно, эти 30 долларов, они приезжают в Монте-Карло, он берет, говорит, вот потом я их истрачу. Но я потом детям, внукам рассказывать буду, что я был в казино в Монте-Карло играл. Только мы знаем, что вот князья, графя, там всякие миллионеры, миллиардеры. Хорошо. Подходит он к этому казино, там в ливреях стоит, швейцар, все. Они говорят, извините, но вы одеты, так смокинг нужен. Но когда он сказал, что он из Советского Союза, было удивление крайнее, поэтому ему тут же нашли смокинг, его одели, он пошел, смотрит непонятные игры, какие-то покер, техасский, карибский, рулетка, понятия не имеет что такое. Потом вдруг смотрит, что-то такое похожее на очко, 21, ну, blackjack называется вообще-то. Говорит, вот в это я буду играть. Ну, садится он с партнером. Начинает играть. Он смотрит, у него 19. У партнера 20. Партнер ему говорит, 20. Он говорит, извините, покажите карты. Он говорит, о, нет. Извините, у нас играют в карты только джентльмены и верят на слово. После этого ему как поперло. В советские времена командировочный в Париж отправляется там на три дня. Понятно, что там командировочных, суточных вообще минимум децил, но он с собой берет для того, чтобы сэкономить какие-то деньги. Консервы там, ставриду, кипятильничек. Все это традиционно там в Париже ля-ля-ля-ля-ля. Гуляет по Парижу, решает какие-то свои дела. И так закрутился, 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 закрутился. И вот в последний вечер, да, утром уже, там не утром, но утром, относительно утром уже вылет, уже нужно будет выезжать в Орли. И тут вечером он ложится спать и вспоминает «Селки-палки». Блин, сувениры. Жена, там, ее сестра, тетя Зина, тетя Дуся, дядя Вася, дядя Коля, там соседи, следачи, там, Вася, Петя, Сережа. Блин, народу, в общем, в общем посчитал, так прикинул. Под, ну, сувениров где-то, ну, 30 надо точно. Ну, то есть, ну, вообще капец. Думаю, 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 блин, что же делать, что же делать, что же делать, что же делать. И денег вообще на самом деле Десса остался. И вечер уже, и уже капец. Завтра с утра, конечно, вообще ни хрена не успею. А в аэропорту дорогое вообще. Ну, как же быть, как же быть, как же быть, как же быть, как же быть. Он выходит на балкон, так нервно покурит, так смотрит, а внизу аптека. О, точно, железно. Я им всем привезу настоящие французские презервативы. О! отлично, он спускается вниз в аптеку, подходит там на ломаном каком-то языке, да, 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 на французском говорит, там, бонсуах, бонсуах, месье, там, женеманш пасисжур, нид, 30 кандомс, 30 кандомс нид. Нет, и показывает там. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Кандомс. Конденс нит, очень нит. Там вимис ей, там она да, отсчитывает ему презервативы, там все, он счастлив, доволен, денег хватило, еще и осталось, там можно подбухнуть слегка там в барчике немножко какого-нибудь коньячка французского, с утра еще чувствуешь, что на завтра хватит, а зашибись, короче, инвалюту еще домой привезу, короче, отлично, все очень хорошо. Но он приходит домой, там пока там посмотрел телевизор, там каналы 3ХОМу, какая замечательная штука есть во Франции, там, и так далее, наналивался видом моей филевой башни. И уже вот перед тем, как ложиться спать, что-то его как-то вот дернуло, да, он вещи собирает и думает, блин, надо же когда, надо... ну пересчитаю. И он пересчитывает презервативы, а там 29. Ну это жопа. Ну, то есть это же обида на всю жизнь. Человек был во Франции, да, тот только, только в Советском Союзе такой а вообще случается с редкими, да. И кого-то забыл. А, а всех же, ну всех, все же все же обидят. Ну кто-то же, вот кто-то же обязательно обидится, это же кровный враг. Ну ты же был во Франции и ничего не привез. Вот скотина. Вообще обо мне не думает. Он всю ночь мучается, он всю ночь думает, пытается кого-то выбрать из этого списка, понимаешь, что нифига, он никого нельзя выбросить. Вот всем нужно обязательно что-то бы а презирать его, уж пополам не, под... не поделишь. Ну это же вообще. Он, он ждет утра там. Аптека уже закрылась, все, он, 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 он сидит, нервничает в гостинице, весь все, там черные круги под глазами. Утром чуть только моментально там в 11 часов у него машина, там в 10.45 открывается там эта аптека, он уже возле аптеки вот такой вот весь нервный, такой ждет, пока открывает эта аптекарша, он, он, он заходит, там, там, общем, говорит, вы мне вчера тумороу, вы мне, ай-ай, ай-нит. 30 кондомс, а uh, you give me 29 кондомс, 29 кондомс, ай-яй-яй, ай-яй-яй, it's a tragedy, it's Я говорю, ой, дам, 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 месье, дам, месье, простите, пожалуйста, конечно же, вот еще один, простите, месье, я испортила вам такую ночь. <с плодисменты> <плодисменты> Когда-то был в советские времена, был очень актуален, был замечательный. Тогда машину купить, скажем, Волгу, да, было, был дефицит, грузины покупали там лотерейные билеты, переплачивали. Но все такая история. Приходит грузин на базу, где эти Волги распределяются. Он говорит, дорогой случай, Волгу, Волгу, видишь, Волгу, вот-вот этот талон, вот оно, видишь, вот, вот, ты понимаешь, что мне это стоило, да? Единственное желание с детства мечтал, чтобы бил цвет бордо. Понимаешь, вот другую не понимаю. Только цвет бордо. Дорогой, что ж ты сегодня пришел? Вчера был один, цвет бордо. Ну, ты знаешь как, обком, шмобком отдали, все, ну что ты? Он говорит, слушай, я тебя умоляю, вот тебе 500 рублей, будет цвет бордо. Для меня неудобно, семья вся знает. Приходит какое-то время, он приходит ну что, есть мой бордо? Он говорит, слушай, вчера был бордо, блин, последний, что ты сегодня пришел? Вчера ЦК, мека, ты знаешь, как отдали, конечно. Он говорит, умоляю тебе, уже весь квартал знает, неудобно, понимаешь? Я тебя прошу, бордо, на тебе еще 500 рублей, только сделай бордо. сделаю, дорогой, конечно. Кто-то ходит, на завтра приходит опять, ну что, где мой бордо? А, слышишь, вчера последний вечером был, ну, ты понимаешь, там, ВЦСП, Шмец, Дрейс, позвонили сверху, ну, отдал Бардо, говорит, он говорит, не могу жить, ты понимаешь, весь город знает, неудобно, ты мне просто, знаешь, как, ну, все, он говорит, на тебе последнюю тысячу даю, я тебя умоляю, Бардо, только Бардо, он говорит, не волнуйся, дорогой, как только Бордо будет, звоню тебе, все, иди, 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 иди. тот уходит, он так поворачивается, говорит, Гиви, слушай, Бордо – это зелений? <гум> Тато, а чим займалися піонери? Е, ну, наприклад, вони ходили, збирали е, брухт, макулатуру. А, як бомжі? <гум> еврейского мальчика должны забрать в армию. Ну, приходит Крым, говорит, что делать, это самое, мальчик нашу визочку забирает в армию, он говорит, секундочку. Взял да, так, толбот читает, ну, то есть, здесь еврейского мальчика забирает в армию, от, пусть вот пусть Тфелем читает, вот, тут молитву такой, значит, Тфелем почитает, хорошо, приходит через неделю, Тфелем говорит, мальчика все-таки забирает в армию, уже забрали приписное свидетельство, он говорит, секундочку, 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 Тфелем читает, читает, вот пусть читает, все будет нормально, вот Тфелем читать будет, все будет отлично. Приходит Тфелем, Через неделю приходит. Реба, мальчик уже в автобус посадили, автоматчики уже сидят. Там что делать? Говорит, секундочку. Секундочку, секундочку. целом читает, читает. А плоскостопие у него есть? Говорит, нету. Нет, Фила без плоскостопия не помогает. Одесса обвиняется в изнасиловании Исаак Абрамович Шварц. Академик, профессор, хирург. 96 лет. И судья говорит, Исаак Абрамович, ну такой уважаемый человек в городе, академик, профессор, хирург, мировое светило, 96 лет, как вы могли... Сколько лет? 96... Извините, а как вы смогли? Он говорит, вы знаете, я сам не знаю, как я мог, как я смог. Значит, так, я, я, я значит, оперировал день и ночь, день и ночь, с понедельника по пятницу в субботу, вы знаете, мы не работаем. Я спустился с третьего этажа на второй, спустился на первый, и вдруг вижу, спиной камней, виляя бедрами, и подняв юбку идет тетя Маня, уборщица. Я посмотрел на это дело, в глазах стало темно. Случилось. Ну, зрозуміло. Тетя, ну, Тетя Маня, як було діло? Ну як було діло, значить було діло? Помила я третій поверх, помила другий. Тетя Маня, як було діло? Та не перебивайтесь, розкажу зараз. Значить, помила перший поверх по чорному. Як було діло? Та не перебивайте! Мію по-білому, а він ззаду, як танк. И гвалтует меня. И поплюжить. И невичить. Тетя Маня, вы бы побежали. Я не поняла вопроса. Вы бы побежали. Куды? По помытому. Один американский миллиардер решил пошить себе костюм. Причем костюм из... Эксклюзивной ткани, которую сделали только для него в единственном экземпляре. Он так прикинул 3 метра ткани. Дали широкую рекламу. Что вот будет пошит костюм такому-то миллиардеру из такой-то ткани. Ждите. Он приходит к лучшему кутерье Нью-Йорка. Тот снимает с него мерку. Говорит, извините, но на вашу фигуру... Тут не хватает 10 сантиметров. Я ничего не могу сделать. Говорит, ну как так? Ну, уже реклама, уже все, позор. Говорит, ну, летите в Париж. Там такие мастера, что, наверное, вам сделают. Но ну, он садится в свой самолет, летит в Париж, идет к лучшему кутерье-закройщику Парижа. Тот берет отрез, меряет его, берет снимает мерку с него и говорит, извините, 10 сантиметров не хватает, я ничего не могу сделать. Он бедный, говорит, боже мой, ну это же позор, ну что делать? Говорит, ну вы знаете что, в Одессе есть такой привоз, в Советском Союзе, город Одесса. Там есть такой старенький привоз, я старенький, старенький загрузчик Изя. Вот к нему обратитесь. Если он вам не поможет, то, конечно, уже все. Ну, что делать? Этот миллиардер покупает путевку в Советский Союз, плывет туристам в Одессу, приходит в порт корабль, находит он этот привоз, заходит на него, видит, действительно, такой маленький домик, такой покосившийся, и вывеска написано «Шьем порем». Он стучится, заходит, выходит его, вот, снимает пенсне. Говорит, здрасте, что вам надо? Говорит, Понимаете, я вот миллионер, вот я хотел бы... А, все, приходите завтра. Забирает этот отрез. Он приходит на следующий день. Ему выносят троечку. Пиджак, брюки, жилетка. Он одевает идеально. Он крайне удивлен. Говорит, послушайте, изя. Лучшее кутерье Нью-Йорка, Парижа мне сказали, что на мою фигуру не хватает 10 сантиметров. А вы пошили такой костюм шикарный. Слушайте, знаете что? Это витам фигура. А здесь вы говно. Фима, вынеси ему еще кепочку. <ребе> рэбэ. Одесский рэбэ идет по улице, и вдруг стоит еврей и ест траву. Он говорит, останавливается, говорит, Моня, что ты делаешь? Вот я кушаю траву, кризис, нечего кушать. Вот, слышишь? Как ты не мог прийти в синагогу, я тебя что не накормлю. Говорит, Рэба, вы знаете, говорит, я думал об этом, но дело в том, что у меня еще жена, у меня еще четыре ребенка, у меня еще мама, папа. Говорит, так что я вас всех не накормлю, приходите в синагогу, что я не накормлю вас. Он говорит, да, но Рэбе, понимаете, я так посчитал, что если брать всю ближнюю родню, у нас будет человек 200. Он говорит, так приходите, какое имеет значение? У нас возле синагоги вот такая трава растет. Si <laughs>